Я сниму еще красивую дорогу. Варюша, красавица моя. Хотела дорогу снимать, снимаю Варюшу. Конечно, покажи. Я сам покажу в самую первую очередь. Да? Я в самую первую очередь, скажи, красавица. Малыш. Да, такой сладкий. Такой сладкий собак. Да. Варя зая. Борзая зая. Борзая зая. Мы там видели еще следы зайчонков. Только я не знаю, есть здесь или нет эти зайчонки. Нет, пока. А, нет, вот, я увидела вот дорогу, как я хотела. Красивую. Варька, иди давай. Вот, иди. Ой, красавица. Да, моя девочка. Пойдем следы снимаем. Вот. Зайчик скакал. Мы один раз тут видели зайчика. Вот под той горкой. И он как раз, Варька его увидела, побежала за ним. И он в гору вверх полетел. Там почти отвесный склон. Варя, конечно, не побежала туда. И там еще наверху дорога. Хорошо, что не побежала. На улице тепло, хорошо гулять, хоть не холодно, наконец-то стало. И очень красиво, мне нравится. Там вот такие пушистики. Я, наверное, подойду к ним. Варь, пойдем туда? А, здесь еще ягоды. Тростник. Такой вот красивый. А тут ягоды. Калина красная. Ты моя сладкая. Ты моя сладкая. Девочка моя. Тут все красненькое-красненькое. У нас сегодня день двух цветов. Оранжевый — это ольха. И вот эта калина красная. Ну и все остальное серенькое такое. Венок. Варя, пойдем здесь. Солнце. Пойдем тут, Варюш. Пойдем, я хочу с этой стороны подойти к ягодкам. Ягодочка. О, здесь далековато, конечно. Ну ладно. Так, все это будет смотреться. Головушка красивая. Детка конфетка. Конфетная девочка. Конфетная девочка. Цветочка моя. Потом продолжим там. Бежит она. Бежит. Хвостец, попец, шикарный. Все завелось, закучерявилось. На улицу вышли. От влажности кудряшки пошли. Красавица моя.